В Киевском метро появился цветочный вагон. Ромашками и маками его разрисовала компания Уолл-стрит, создатель 3D-рисунка на станции Метро Театральная. Ну, вдохновляет, наверное, потребность нашего общества к... Ярким каким-то интересным проектом хотели подчеркнуть, что весна ⁇ это как светлое будущее, которое приходит после зимы. Начальник метрополитена Виктор Брагинский отметил, что рад такому сотрудничеству, ведь для людей это радость, а метро, в свою очередь, не несет никаких затрат. Спонсором цветочного вагона стала служба доставки букетов UFL, которая ранее уже презентовала собственные социальные проекты. Первыми пассажирами вагона стали журналисты, проследовав из депо по Куреневско-Красноармейской ветке. Они встречали удивленных киевлян на ближайших станциях. Видела рекламу, поэтому немножко была подготовлена. Ты хотела проехать в таком вагоне, когда попасть на рекламу? Очень приятно, особенно когда едешь на работу. Неожиданно? Очень. Меньше рекламы, зато больше цветов ярких. Ну, вы знаете, вот мы сейчас стоим на станции и видим, что этот вагон остается, очень нравится пассажирам, в него с удовольствием заходит, начинает улыбаться, он поднимает настроение. Это то, чего мы добивались. Организаторы планируют разрисовать еще два вагона – к Дню Киева и Дню независимости, которые появятся на других ветках метро.